И вот эти вот книжечки, которые там только наставления, которые я слышал в лавре, так и говорю, вам передаю. На них ориентируйтесь, как правильно жить по Евангелию. И вот эти вот «Русь святая, храни веру православную, ибо нет иного пути ко спасению». Это же не мои слова, а слова Афанасия Ковровского, святителя, который недавно вот праздник был. Праздновали мы его день. В него мы все просим молитв и всегда получаем помощь. Так что тут чти отца ты и матерь, тогда блага тебе будет, долголетие на земле будешь. Это в Библии эти слова. Это Бытие, там же и помечено. Так что моему ничего нет. Все то, что в Евангелии, то и вам говорю. Живите по-евангельски, храните мир в домах ваших, будьте в Боге. И здесь будет вам легко, в вечности будет надежда. А без Бога здесь утяжелятся дни наши, и в вечности не будет надежды. Потому что с Богом где плохо будет хорошо, а без Бога где хорошо, там плохо. И держитесь наших предков, как они нам наказывали. Без Бога не до порога. И вам говорю, Русь всегда брала Бога. Общайтесь, это Богу угодно, когда мы общаемся. Что добро, что красно и жить и братьев вкупе. А мы сегодня любви нет ни семейной, ни родственной, ни любви между людьми. Вся земля вот матом покрыта, да окурками, да пустыми бутылками. А если было бы, как в каждой семье раньше было, по 10, по 15 и больше человек, совсем бы другое было бы дело. По-иному бы и глядели бы на эту обстановку.